Я не вижу ничего, ну, проблемного в том, что человек храпит, блядь. Ну, это самая тупая херня насчет того, что ты, ну, типа, пиздеть на эту тему. Ну, храпишь ты и храпишь, да, ну, как бы, и чё? Ну, дохера людей храпят, у дохера людей есть проблемы, там, нос заложен, например, в моменте, особенно учитывая тот раз, когда мы болели. У кого-то проблемы с переносицей, еще что-то. Ну, то есть, в этом нет вообще ничего дизреспектового. Это, возможно, ну, неприятно, когда ты спишь в одной комнате с этим человеком, потому что тебя может разбудить, и ты просто уснуть не можешь. Но это же другая история вообще, разве нет?